Что вы скажете по матчу? Багато людей говорят, что это игра уровня Лиги Чемпионов. Ну, она такая есть, вы же видели по накалу, по количеству зрителей, которые пришли, и по самоотдаче, по борьбе с первой до последней минуты, когда неизвестно, кто выиграет, и как закончится вообще матч, то я считаю, что эта игра не уступает многим играм Лиги Чемпионов. Після стягу, після матчів у чемпіонаті, ви говорили, давайте не будемо поспішати. Одна-дві перемоги. Сьогодні перемогли Шахтар. З 2011-го вдома ви Шахтар не перемагали. Вже якісь підсумки по Риброву можна робити? Ну, ви все время хотіли, якщо щось у команди не виходить, ви хотіли, щоб діялися виводи або плохи, чи хороші. Рибров працює, виконує прекрасно свою роботу. Строїть команду. Я по прежнему говорю, він строїть команду. он доверяет молодым. Он делает то, что должен делать высокопрофессиональный тренер. Ребята выходят и бьются с первой до последней минуты. Если где-то не хватает мастерства, это компенсируется самоотдачей. Я считаю, что сегодня, после того, что мы провели тяжелейшую игру со Стяо, выйти и отдать на поле, опять-таки, выложиться полностью на 101%, отдать все силы, это говорит о том, что команда на правильном пути. Команда... Делает на футбольном поле то, что нужно делать, для, для того, чтобы радовались прежде всего болельщики. Мы сегодня выиграли это очередные просто три очка. Ну, просто это то, что шахтеров, вот это и так как вы искали с 2011 года, мы не выиграем. Это очень приятно. Почему это в, в команда вселяет уверенность команды, то, что они делают все правильно в тренировочном процессе и на футбольном поле. Поэтому Надо не розслаблятися, работать дальше далі і таки, продолжать строить команду Строить би команду, яка в такі вот такі ігри витягувала би на жило. Після гри прийшов Мір він вперше дав інтерв'ю 2 плюс 2, флеш-інтерв'ю. Вперше говорив російською мовою. Він сказав про те, що арбітер сьогодні вбив матч, про те, що він зрозумів, чому ви не хочете грати плей-офф, тому що от вийшов один матч, нас вбили і все. Ну, я не могу сказать, что арбиту, арбитр убил. Матч надо смотреть. Но э, когда команда выигрывает, арбитр не убивает. А когда команда проигрывает, арбитр убивает. Я не хочу комментировать слова профессионалов, им виднее, поэтому есть профессионалы, пускай они комментируют. Слава Богу, сегодня я счастлив, победа и мне не за что оправдываться. Раньше мне приходилось оправдываться за что-то, а сегодня мне не за что оправдываться, потому что все прекрасно понимают, что федерация футбола уже управляет управляют не те люди, которые управляли раньше. И нету сегодня претензий брат, брата и прочее, прочее. Надо искать причины, мне кажется, в своей команде, а не искать причины в суде.